не Сидельников, рукодельница Метель. Вот бы взять с собою елку и пойти с ней на каток. Но она ведь вся в иголках, смоленистых, очень колких. Кто бы шубку сшить ей смог? Зайка, зайка, как же сразу не пришла мне эта мысль. Ой, да он же косоглазый, шуб не делал по заказу, не получится сюрприз. Выше нос, коньки проверь-ка, вдруг заговорила ель. Днем снежинки снимут мерку, а к утру мне даст шубейку рукодельница Метель.